До сих пор не верю, что они изменили дату свадьбы. Мы найдем возможность отпраздновать твой день рождения. Я похожа на старуху. Ты потрясающе выглядишь, красотка. Бьен-веню! Привет! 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 Налить? Нет, спасибо. Нет? Она не пьет, даже не пробовала. Ты выходишь замуж за большого любителя выпить. На свадьбу едет Исаак. Ты нанял моего бывшего парня разрушить наше семейное гнездо? Из твоих уст это звучит ужасно. Одри, не гони. Ты что, не слышала? Я кричала, чтобы ты шла помедленнее. Я сожалею. Лем. Что? Хватит, прекрати пить. Мне жаль Лема. У него нет того, что есть у нас. Зато есть страсть. Клеманс не хочет, чтобы ты присутствовала на свадьбе. Что? У тебя токсичная энергетика, и я не хочу ощущать ее в наиважнейший день моей жизни. Это у тебя токсичная энергетика. Одри. Ты злая, деспотичная. Одри. И увлечена только собой. А ты все такая же красавица. Что ты, боже, но все равно спасибо. Твой дружок едет с нами? Я заблудилась в выдуманной реальности и захотела вновь ощутить себя молодой. А что хорошего в молодости? Совершаешь идиотские поступки, принимаешь неверные решения. У моего брата всегда был придирчиво изысканный вкус. Так что я уверена, что ты чудесная девушка. И я мечтаю поближе узнать тебя. Мы теперь семья. Я вправлю шейные позвонки на место. Это безопасно? Я не хочу.